Расскажи будет про э, спецпроект громадского э, репортажского сотни. Да, громадский вообще телеканал смотрю вот последнее время каждый день минимум где-то час два со всеми их репортажами а про проект, знаком. You? А насчет проекта, кстати, ничего не слышал. Ищу, блин, этот самое... ты в, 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 попала. Э, здесь уже один год и скоро два месяца будет. Домой еще не ездил. В декабре 2013 года приехал перед майданом как раз не он уже начался майдан майдан уже начался но еще не было этих всех заварушек этих всех движений несуразных неадекватных со стороны нашего предыдущего правительства на майдан честно не заезжал не заезжал но потом когда здесь находился следил каждый день за новостями и очень сильно переживал И ну, реально жалел что не было возможности заехать в отпуск я не поехал из-за финансовых причин, потому что надо было тут находиться, зарабатывать деньги, отправлять домой. Но вот очень сильно об этом сожалею и хочется реально увидеть родных близких, увидеть страну, увидеть обстановку, атмосферу, которая сейчас там находится и которая там уже царит вот как раз с момента, когда я уехал. Понимаешь, у проблемы, все рад, что нечего делать, что здесь, конечно, хорошо. Но как на английском пословице есть из того с home is best, поэтому в любом случае рано или поздно вернемся. Ближе, ближе, подойди, я буду кричать. Oh, okay. oh. Приветствую вас. Все нормально, на позитиве, не устал. Yes, you're welcome. Работаем аэропорт, Абу-Даби International Airport. Fashion, uh, Luxury а, ну я как на тебя особо быстро вплынула вина. А, на меня лично, ну в первую очередь я уехал сюда в июне. То есть еще, в принципе, военных действий на восточной части Украины особо не было. Но, конечно, на меня никак не повлияла она физически, но э, очень тяжело морально. Понимая то, что происходит в нашей стране и э, у меня, друзья, с моего города находились там, в зоне военных действий в Луганске, в Луганской области. То, что они мне рассказывали, и то, что я видел в интернете, фотографии, видео, это, конечно, очень ужасно. И очень переживаем за нашу страну, за Украину, и, конечно, обеспокоены. Как бы ты был в Украине, пошел бы на фронт? На фронт? Не знаю, не знаю. Я думаю, я бы больше помог бы как-нибудь с другой стороны. Каким чином? Не знаю. Материально. Материально. Слава Украине! Героям слава! Да. А можно питание одно? Так сразу, це порогу може поїсти зразу. Ми цілий день на емоціях. Сьогодні за тим чуть не побилася. Не, ну Вам лояльно у вас ж бізнес, ну так. Да, да. Не я не можу, ж, у мене вже тут переповнено, вот так. Я просто не можу, у мене кипить все. Внутри. Я я, я русский канали не включаю. Правильно, да, так вот кстати, перший нюанс. Я русские каналы не включаю, потому что это невыносимо. Либо Просто иностранные выносим. надо, либо наши. Мы такие довольны, что они дошли, что хлопцы передали. Ой, господи, хай бог да Ну, здесь уже, конечно, 10, 11 лет почти. Угу. Конечно, нравится. Конечно, порядок, законы действуют. Вот. А скажите, пожалуйста, а почему название вот. так вот решили? Russian restaurant. Чисто из-за бизнеса. Даже когда мы пошли в этот в муниципалитет, uh -huh. то вот, нам сказали, у нас там были всякие пропозиции там, как назвать. Но они нам предложили, у вас должно быть именно вот русское название. Ну, да. Теперь а я думаю, рядом уже можно переименовать. находится. Уже, наверное, более узнаваемо и людей, наверное, будет больше. Десять лет назад, даже пять лет назад, вот до этого конфликта, больше людей, вот нам уже приходят со всего мира здесь, и Новая Зеландия, и Южная Африка. Вот чувствуется отношение раньше к России было. То есть, о, Россия, это... да мы сами с трепетом относились. Ну, ну вот чувствуется настроение людей. Очень многие приходят из Сурицы, и многие обижаются на то, что у них в Сурии происходит война. Mm -hmm. Только из-за того, что Россия туда поставляет свое поддерживает, оружие, поддерживает, поддерживает террористов, поддерживает. То есть то то население, которое против правительства. Что-то им не нравится, но это внутренние дела. Почему-то они свою Чечню Нет, со своими террористами. Да. не сели за стол переговоров, а нам сказали только со сво своими террористами садитесь в киевские власти за стол переговоров. Спасибо. Спасибо вам большое на Спасибо, ну, да. ну, репортаж почему-то да. про життя тут. Ну, да, да, да. Была, да Посмотрите, была, Авдеев. Да. Обучение. Да. да, да. Поддерживается. Как... Да, да. Да. А, шо, да. Идем, да. да. Да, да, Пойдем уже. Вот тут у нас адрес есть, который мы посылали. Терновский рук патриот. В тревом роге. Mm. Себе не помічали світ став одним дощем для нас з тобою.